Здорово, мужик. Привет. Что там? Да, там. Вот. Ну, мол, у тебя, Йома, как дела? Ты знаешь, ну, у меня, сподіваюсь, что будет краще. Ну... Пока что нема чего выхваляться. А откуда сам? Украина, Киев. Да я понимаю, что Украина, Йома, что ж, я не вижу, что ли, не слышу. Это мне город интересен, с Киева, да? Так, так, а ты? Ну, Харьков. Харьков? О, да. Не верю. Ну, не верю. Вот, это самое. Как бы это, я ж не прошу тебя верить. Ты у меня спросил откуда-то, я. Ну, то, вот. так само можно было сказать из Марса. Доброе, слухаю тебя, скажи что -то. Не, не, о, хотел, только что мне дед попался с Америки, нахуй. Вот, Горит это, ну, топит за Украину, нахуй. Я говорю, красавчик, нахуй, только ты это что ты делаешь там на другом краю планеты -то, нахуй соберись давай доменьки нахуй вот, это самое тут потопим говорю вместе с тобой нахуй хлопчик нахуй вот, это самое а то что-то ты там нахуй на другом краю планеты москаля провоцируешь сидишь нахуй чтоб тот пошел обозлился на тебя контракт подписал нахуй вот, и приехал, говорит, меня убивать, нахуй. А я должен, блядь, убус нахуй загрузиться, нахуй и поехать нахуй. Неньку защищать за тебя, пидораса, нахуй. Пока ты там сидишь провокациями занимаешься, нахуй. Вот, это самое. Ну да, ну я так это вижу, нахуй. С его стороны. Он там у Америки сидит, нахуй, у него все охуенно, нахуй. О, хуй, я ж, я скажу бан. так: значить, основний мотиватор, через який Кацапи укладають контракт і йдуть проти України воювати. Основний мотиватор це гроші. Ось. Тому, в принципі, незалежно від того, що там хто в Америці скаже, для них це, тим паче, що провокувати, ну боже мій, в Росії настільки серйозна пропагандивна машина, ось що, що там хто скаже в Америці, чи хто, хто скаже в Четрулеці, це нічого не означає. Ось так. Ну, все равно нахрен как бы, хуй его знает, на ну так, якщо хуй его знає, то не треба тоді говорити. А я скажу, тому що я знаю. Він, що... Навпаки, дуже добре, що українська діаспора вона дуже слабка, дуже слабка, і е, добре, що вона, хоч трошечки, е, своє дуло роззявляє, хоч трошечки.